Ну, во-первых, у вас со стадионом красивым, вот это всегда для команды есть приятно, нормально. Понятно, что хотелось вам выиграть, вот нам тоже хотелось выиграть. Вот, если брать, мы знали, когда сюда ехали, что будет игра тяжелая, будут на эмоциях, но тем не менее ребята молодцы, выполнили то, что от них требовалось. Где-то даже через не могу, потому что у нас и скамейка короткая, вот. Боевая игра, думаю, что закономерно. Спасибо большое. Вопросы? Юрий Хорошо. И я прошу прощения, вы играли сами в комбинационный красивый футбол. Вы считаете, что то, что вы сегодня играли, это закономерный итог? Я вам перед этим сказал, боевая игра, тяжелая. Я не говорю о красивом футболе. Мы, конечно, пытаемся, учитывая э, те моменты еще, что у нас э, ребята молодые. А молодость это нехватка опыта. Опыт приходит через игровую практику. Ну, Совершенство нет предела, мы будем стремиться к этому. Какие задачи у команды на сезон? Выиграть в каждой игре. Спасибо. С 65-й три карточки затягивание такая стратегия ну, вы знаете, давайте не будем, во-первых, не хочу комментировать судейство. Если брать то, что вы говорите, желтые карточки, это нарушение, они караются в данном случае желтыми карточками. Было нарушение, значит, человек получил желтую карточку. Есть Весной этого года команда приехала, тоже в заявке было 19 футболистов, сейчас 18 футболистов. Это такая тенденция. Дело... Будет это. Дело в том, что лучше, меньше, да лучше, скажем так. А искать людей мы ищем постоянно. И ищем в первую очередь на перспективу, скажем так. Вот. И будут хорошие футболисты, мы возьмем. А зачем раздувать, чтобы люди сидели? скажем так. Поэтому всегда всегда хороший футболист нужен, я думаю, любой команде. По такой игре вы приобрели или потеряли? Ну, не, я думаю, что реально мы приобрели. Спасибо. Здесь как бы не нужно скрывать, еще раз те эмоции, что были на футбольном поле, учитывая то, что открытие стадиона, вот и так далее. Поэтому мы еще раз говорю, повторюсь, мы настраивались на тяжелую игру и понимали, что будет нелегко.